Кто-то решил прилечь на второй сон. Афродита, ты что ли? Афродитка, киса. Наблюдает. Наблюдаешь. Наблюдаешь. Пока все там веселятся, едят, ты решила уже занять место себе удобное на утренний сон. Громгильда, она же Афродита вторая, Громыч, Гроза. Пытается заснуть после утренних бегств, игр и веселий. Вот такой сладкий клубочек, сладенький клубочек. У нас утро. Сладенький клубочек здесь лежит. Я сделала зарядку, нанесла крем. Да? Громче. Вот такие у меня васильки. Я еще их дописываю. У меня засохли краски. Я их сегодня поставила на реанимацию. И тем временем решила свою вторую картину порисовать. Она более детальная, более мелкая и более сложная. Но пока красочки не засохли, хочу этим заняться. Накупили мелким вот этот роял канин. Мама и Бэби Кэт. Мама и котята, то есть можно, причем так выгодно было, 800 грамм сразу в упаковке, не 400, сразу купили, одна уже у нас закончилась, вот, купили, осталось 4 упаковки, сейчас буду кормить пупсиков. Вот у нас забота, пока Аманда спит, Розочка ее вылизывает. Прелесть! Я сама доберусь. До завтра. Пляша. Мам, что случилось? Да я у тебя хотел узнать, что случилось. Я несколько часов тебе звонил, не могу дозвониться. Я была у друзей на съемке и забыл включить телефон. Да не переживай, все со мной нормально. Езжай домой. Видишь ли, я ушел из дома сегодня. Какая разница, кто мне сказал, она или ее бывший? Только Светка теперь, по-моему, за моей спиной с ним роман крутит. Да это неправда. Что неправда? Я решила проверить лайфхак из интернета. Я увидела его на YouTube. И почистить свою микроволновочку. Берем тарелку, насыпаем соды. Я буду на свой глаз. Немного. Заливаю все это водой. Перемешиваю. И ставим в микроволновку.
В общем-то, я поставила больше, чем на 1,5 минуты. Я, наверное, поставила на минут 5. Потом я еще поставила на минутки 3. И довольно-таки неплохо очистилась, честно вам могу сказать. Только единственное, нужно выбирать обязательно такую тарелку, в которой это все делать, которую вам не жалко. И, естественно, смотреть по свойствам самой микроволновой печи. Вот такие дела. Часы у меня здесь, кстати, идут неправильно, потому что у меня через фильтр стоит, я его постоянно отключаю. Раньше настраивала постоянно, а сейчас уже этого не делаю. Вот. Такие дела.